Значит так, поменял я цепь. Вот, двигатель работает ровно, хорошо, тихо. Пропала детонация. Значит, пропали какие-то звуки, журчания и тому подобное. В общем, всемирной виной была цепь. Цепь была растянута где-то на 3 миллиметра, и натяжной сам натяжитель был сломан и негодный вообще. В общем, все зубчики рассыпались. Напомню, пробег был 220 тысяч.